Всем привет! Сегодня мы приготовим сливочную карамель. Она получается очень аппетитной, тягучей консистенции. И приготовив такую карамель дома, магазинную вам покупать больше точно не захочется. Тем более, что готовится она очень просто и быстро. В сотейник с толстым дном высыпаем сахар, ставим на плиту на средний нагрев и ждем, когда сахар расплавится. Сахар мешать не нужно, иначе он просто может пойти у вас комками, и расплавить вам будет его намного сложнее. Максимум, что можно делать, это наклонять сотейник из стороны в сторону, либо слегка лопаткой пододвигать от края посуды к центру. Именно пододвигать, а не перемешивать. И так он будет немного быстрее плавиться. Самое главное в этом рецепте не сжечь сахар, иначе карамель получится горькой. Поэтому не включайте плиту на полную мощность, чтобы карамель расплавилась быстрее. Пусть сахар плавится постепенно, но так будет надежней. Когда уже основная часть сахара расплавилась, тогда уже можно перемешивать, чтобы оставшиеся крупинки сахара расплавились побыстрее. В это время в другом сотейнике нужно довести сливки до кипения, но не кипятить их. Просто их снимаем с плиты. Когда весь сахар расплавился, добавляем сливочное масло. Оно может быть как холодным, так и комнатной температуры, это не особо важно. Все тщательно перемешиваем до однородности и сразу же тонкой струйкой вливаем горячие сливки. Сливки должны быть именно горячие, доведенные практически до кипения. Снова все перемешиваем до однородности. Карамель будет пузыриться и она будет подниматься в объеме. Будьте аккуратны, так как карамель очень горячая. И берите кастрюльку повыше, чтобы карамель не вылилась на плиту. Также в самом конце, по желанию, вы можете добавить немного соли, и у вас получится соленая карамель. Далее я держу карамель на плите еще минутки 2 и постоянно помешиваю, снимаю с плиты. Горячая карамель очень жидкая, я ее переливаю в банку через сито, на всякий случай, чтобы не попали какие-либо комочки. И остужаем до комнатной температуры. Горячая карамель, она более жидкая. По мере ее остывания она будет становиться гуще. Когда она дойдет до комнатной температуры, можно отправить ее будет в холодильник. Там она станет еще более густой. Карамель получается очень аппетитная, густой консистенции. Если вам нужна более жидкая карамель, просто достаньте ее заблаговременно из холодильника, и она станет немного жиже. Рекомендую попробовать вам приготовить домашнюю карамель, и вы просто влюбитесь в этот рецепт, будете всегда готовить только дома.